Всем привет-привет! И сегодня у нас будет очень интересный разбор. Опять я сделаю в таком формате, в котором я не буду останавливаться на всем, а остановлюсь только, так скажем, на так называемых ошибках нативов. В любом языке, какой бы он ни был, есть так называемые ошибки натива. Это переходные речевые обороты, обычно фразы или определенные слова, которые не определились еще и, скажем так, диалектно их также используют часто, как и в устоявшихся там в словарных каких-то вариантах. Например, торты, торты, позвонишь, позвонишь. То же самое есть и в нидерландском. И вот мы сегодня разберем, это как раз скетч про то, какие на данный момент современные ошибки устоялись в языке. И, скорее всего, я предполагаю, что через поколение это уже будет не ошибкой, а нормой, потому что язык не стоит на месте. Кому-то это нравится, кому-то это нет, но это другой лингвистический вопрос. Но то, что у нас есть, то, что язык постоянно изменяется, и то, что вчера было нормой, словарной нормой, сегодня становится устаревшим, и какие-то новые нормы приходят, это реальность языка. Поэтому останавливаться, переводить я буду быстро. И поэтому я сегодня выбрал два экрана. То, что будет выходить на экране, я тут же буду переводить. И самые основные моменты смотрите, пожалуйста, у меня справа, на чем мы будем обращать внимание. Мы будем выделять только ошибки, о которых говорится в этом видео, которые сейчас, в принципе, раздражают всех. То есть молодежь и определенные, скажем так, провинции их употребляют все время, основная масса употребляет уж их меньше, считает это ошибкой. И старое поколение тоже считает это ошибкой, которую в школе там выучилось, типа меня, да, уже там сильно за 40. Вот давайте посмотрим, что же это за ошибки. Для вас это будет очень полезно. Я сразу скажу, что это уровень, скажем так, уже немножко продвинутый. Для того, чтобы понимать, что ошибка или нет, надо уже знать базовую грамматику, чтобы делать этот вывод. Поэтому это, скажем так, А2 плюс, Б1 и выше. Поэтому мы смотрим. И для тех, кто будет сдавать экзамен, это, в принципе, так как это считается, то, что они будут говорить речевыми ошибками, поэтому обратите внимание, это будет очень полезно. Для людей, которые живут в Брабанте, потому что это скетч, скажем так, про брабанский говор, это будет, наверное, понятно, потому что каждый день они слышат, как люди вот так говорят. В каких-то других регионах это меньше. Но в общем и целом это уже такая стандартизированные речевые ошибки, которые заметно становятся нормой. Итак, давайте смотреть. Я не буду прогонять весь ролик целиком сначала, да, вы потом можете его пересмотреть. Я прям начну с первых предложений, да, и буду останавливаться и делать перевод, и делать какие-то вот свои комментарии. Sorry. Hallo? Ik zou Nielgun graag een dagje thuis willen houden om haar wat extra bij te spijkeren als het kan. Waarom? Ik denk dat het nodig is. Nou, ze is echt niet slechter dan alle andere kinderen, hoor. Dan. Beter of slechter dan. Precies wat ik bedoel. Wanneer hebben ze... Давайте сразу перейдем к этому фрагменту. Я буду перематывать, чтобы вы видели текст, который отображается здесь. Потом разбор будет не очень длинный. Ну, во-первых, у нас этот скетч, так как это стёб над вот этими ошибками речевыми, он так называется «Nederlandse les» — урок голландского. От стендаперов sluipschutters. Sluipschutter переводится как снайпер, то есть самую точку они бьют. Вот я очень люблю sluipschutters. Сразу скажу, что там очень много юмора 18+, ниже пояса, поэтому, наверное, с детьми не всегда надо смотреть. Но некоторые вот такие вот ролики очень полезные для детей тоже. Здесь нет никакого плохого юмора именно в этом ролике. Итак, смотрим. Я перематываю, чтобы вам было видно текст. Здесь все понятно. Sorry, hello, да, извините, привет. Ik zou Neil graag een dagje thuis willen houden. Я бы оставил Нил, ну, видимо, так девочку зовут, один денечек дома. Я бы хотел ее оставить.
om wat extra bij te, и будет здесь дальше слово, wat extra bij te spijkeren. Обратите внимание слово на bijspijkeren. Это разделительный глагол, он развалился, его не найдешь в учебниках, наверное, где-то, может быть, очень-очень редко, но оно важно, это слово. Bijspijkeren обозначает подучить, обратить на что-то внимание в контексте учебы, да, то есть папа говорит, я бы хотела Нила оставить денечек дома, чтобы голландский подтянуть, если это возможно. Als het kan. Учитель спрашивает, warum, а почему? Папа говорит, ik denk dat het nodig is. Я думаю, что это нужно, необходимо. А учитель отвечает, nou, ze is echt niet slechter als andere. Вот здесь вот сейчас покажу вам. Здесь у них стоит логотип, и не видно, что говорит учитель, но написано niet slechter als alle andere. Так вот, обратите внимание, если мы употребляем сравнительную степень, als считается ошибкой. Als – это если или когда. Для сравнительной степени у нас всегда союз dan. Dan. То есть должно быть nou, ze is echt niet slecht dan alle andere. Dan alle andere. Вот этот als и dan, смешение их, это притча в языцах. Высокообразованные люди, старые голландцы очень на это раздражаются. Ну, отсюда и этот скетч. Так, дальше. То есть он говорит, niet slechter als de andere kinderen, alle andere kinderen, или niet slechter, правильно, dan alle andere kinderen, hoor. Но она не хуже, чем... Я не считаю это нужным, она не хуже, чем остальные дети. Папа говорит, dan, beter of slechter dan. Вот он грамматическое объяснение дает. Лучше или хуже, чем... То есть чем это будет по-голландски dan, а не als. Precies wat ik bedoel. То, что я имел в виду. Ну, типа, что в школе плохо преподают голландский. Давайте дальше посмотрим. Dan. Beter of slechter dan. Precies wat ik bedoel. Wanneer hebben ze taal? Oh, dan moet ik even het rooster nachecken. Ja. Nakijken of checken? Ja, dat heb ik net gedaan. Woensdag. Nou, dan hou ik woensdag even een dagje thuis. Even wat extra bijles. Давайте здесь остановимся. Перемотаем дальше. И, в общем, забавная ситуация, да? Ну, на минуточку, вот там дяденька другой, это преподаватель голландского языка, да? Поэтому это и смешно. Давайте посмотрим, что он тут говорит. Я переведу. Wanneer hebben ze taal? И когда у них урок языка? О, dan moet ik even het rooster начекать. А мне надо проверить расписание. И вот со словом начека у них пошла неувязка. Давайте дальше смотреть. Объясняет папа. Nakijken of checken. И действительно, начека нет такого слова. Это образование такое, вот речевое образование диалектное. Комбинация от nakijken или checken. Nakijken – это проверять. Checken – это тоже проверять. Просто немножко в разных контекстах. Но, в принципе, checken более обширный. Nakijken – это обычно к школе имеет отношение, когда урок проверяют. И вот nakijken и checken слепились вместе, и получилось начекан. Хотя такого слова нету. Могу сказать честно, я это слово употребляю все время, начекан. Я его переняла от нативов, потому что слово начекан, в общем-то, сейчас стало практически нормой. Я знаю, что некоторые по этому поводу недовольны, но, тем не менее, оно очень употребительное. Так, продолжает, значит, учитель говорит, ik heb het net gedaan. Так, я только что это сделал. Да, то есть папа говорит, проверять или проверять. Учитель говорит, да, я только что это сделал. Woensdag. В среду. Да. И папа говорит, nou, dan hou ik haar woensdag even een dagje thuis. Ну, тогда я ее в среду-то как раз и подержу дома. Раз у вас язык. Давайте смотреть дальше. Так, сейчас немножечко перемотаю. Ты. Вот, чтобы
не повторяться. Een dagje thuis. Even wat extra bijles kan geen kwaad, denk ik. Dus u denkt dat u dat beter uit kunt leggen als mij? Dan ik. Ja, dat denk ik inderdaad. Ja. Давайте сразу посмотрим, что у них тут за разговор. Even wat extra bijles. Kan geen kwaad, denk ik. Bijles, мы знаем, у нас есть лес — это урок, а байлес — это дополнительные уроки. Например, с репетитором. Поэтому папа говорит, ну, дополнительный урок, kan geen kwaad. Kan geen kwaad, очень классное выражение, называется, переводится как очень полезно, потому что квад — это зло, geen kwaad — не зло, то есть не вредно или в значении полезно мы говорим. Значит, перевод такой. Дополнительный урок, я думаю, будет очень полезен. А в это время вступает у нас учитель и говорит, dus u denkt dat dus u denkt dat u beter uit kunt leggen als mij, и делает вторую ошибку. Опять мы видим, что он говорит. То есть вы думаете, что вы можете лучше объяснить, чем я. Так вот, вторая ошибка. Мало того, что он опять употребил вместо dan, чем я, да, als, то, что мы говорили раньше, а еще и вторую форму. Если мы употребляем союз чем, dan, то мы для местоимений личных, и вообще не только для местоимений, но так как у нас существительные, кроме местоимений, не имеют падежа в голландском, да, там все время будет именительный падеж, вот, то у личных местоимений, да, они еще имеют остаточные падежи. Например, mij — это все, что не именительный. Мне, меня, со мной. Да, это все будет mij. Так вот, по голландским правилам, когда мы используем с личными местоимениями вот эту степень сравнения, должно быть идти dan и плюс именительный падеж. То есть, получается, должно было быть dan ik. Dan ik. Что и объясняет потом папа. Dan ik. Niet als mij, maar dan ik. То есть должно быть. Dus u denkt dat u beter uit kunt leggen dan ik. Ja. Чем я. Да, я так думаю. Да, я в этом уверен. Уверен. Inderdaad. Точно. Точняк. То есть я могу лучше, чем ты объяснить. Давайте посмотрим дальше. Nou, weet u wat? Ik meld haar wel ziek woensdag. Hi. Ну, здесь быстренько я просто перейду. Ну, и знаешь что? Я напишу, что она болеет в среду. Дальше учитель говорит, mag helemaal niet, hè? Так это нельзя делать. Dat mag helemaal niet, hè? Hun hebben allemaal leerplicht. Zij. Hun kan nooit het onderwerp zijn van een zin. Вот тут очень смешная штука, потому что вот эту ошибку говорят уже даже политические деятели. Их, конечно, прокатывают за это где только можно, если услышат, но, тем не менее, раз это делают на таком высоком уровне, это говорит о том, что это уже настолько вошло в речь, особенно дети. Я даже дочку свою отучала, потому что в Роттердаме эта ошибка тоже очень распространенная. Что в чем здесь ошибка? Hun hebben allemaal leerplicht. Перевод будет такой, потому что на русский я могу перевести только нормально, без ошибки, да. У них у всех есть обязательное обучение. Leerplicht — это обязательное обучение, да. То есть вы не можете просто так ребенка взять из школы, поэтому он тут и говорит. У них у всех обязательное обучение. Папа поправляет его. Zij. Hun kan nooit het onderwerp zijn van hun zin. Не hun, не их, да, а они. Слово hun или существительное hun, их,
никогда не может быть подлежащим в предложении. Ну, смотрите, в русском, потому что у нас падежи, мы говорим, у них у всех обязательное обучение, да. По-голландски мы не можем говорить у них, им надо сказать, по-голландски мы говорим прямым, да, порядком, с именительным падежом, они все имеют обязательное обучение. Они все имеют обязательное обучение. А если они имеют, то должно быть je hebben, je hebben. Hun hebben нельзя говорить. В речи встречаются, более того, такие ошибки, как они идут. Не je lopen или zij lopen, а hun lopen. Или niet, они едят. Не je eten, а hun eten. То есть они заменяются их в голландском. И это, конечно, очень многих раздражает. И, ну, фактически это, конечно, неправильно. Hij wil zijn dochter woensdag thuis houden. Zouden ze een aanslag voorbereiden? Ну, тут вообще очень смешно, потому что тут проходится, потому что папа иностранец, да, он как бы, артист сам говорит без акцента, но видно по нему, там, видно по девочке, что они, наверное, иностранцы, может, марокканского происхождения, или турецкого происхождения, или сирийского, мы не знаем, да, но голландцы говорят между собой. Один учитель говорит, он дочку свою дома во вторник, в среду, вернее, хочет подержать, а другой ему отвечает, они что там, теракт будут готовить? То есть вот, скажем так, это мы говорим про мультикультурную проблему, а проблему, как воспринимают мигранты голландцев, голландцы мигрантов. Ja. En dat ze donderdag op school komt en een bom bij heeft. Een bom bij zich heeft. Snap je? Dat ze dan donderdag een bom bij zich heeft. Тут, ну, как бы, если смотрит голландец, то, конечно, ему будет очень смешно. Здесь у нас идет троллинг по поводу другой грамматической проблемы, тоже очень большая проблема, не только у моих учеников, у всех. Это проблема, потому что это сложный грамматический момент. Смотрите и порадуйтесь, что носители тоже это допускают. Так, они, значит, продолжают беседу, и учитель один другому говорит, да, типа, будут подготавливать там теракт какой-то. En dat ze donderdag op school komt, и она придет в школу, en een bom bij je heeft. Ну, тут субтитры аишные, да, от ИИ, поэтому не все слова даже вошли туда. Говорит он, да, то есть она придет в четверг в школу, а при ней будет бомба. Так вот, он употребил с глаголом, это глаголы у нас по-голландски это называется wederkerende werkwoorden, такой термин. По-английски это рефлексиве verbas, of рефлексиве werkwoorden. По-русски это возвратные глаголы. У нас в русском языке возвратная частичка прикрепляется как хвостик к глаголу, улыбаться, одеваться, крутиться, да, и тоже, кстати говоря, спрягается. Я кручусь, он крутится, они крутятся, да, то есть у нас есть маленькое спряжение, две формы. В голландском эти частички отрываются от глагола, то есть они стоят отдельно, и форма у них зависит от первого лица. Например, для формы ik будет me, например, ik was me, да. Для формы jij будет je, je was je. Ну и у каждой своей формы, их надо заучить. И вот здесь, соответственно, для формы она, он, она или оно, hij или zij или het, у нас будет форма zich для возвратного глагола, да, иметь при себе. Вот у нас себя не меняется, кстати, а вот у них меняется. Он выбрал неправильную форму, он выбрал форму для личного местоимения ты, by you, да, и будешь ты при себе иметь бомбу. А имел он в виду она, а для она это будет zich. Поэтому папа говорит een bom bij zich heeft, een bom bij zich heeft. То есть не by you, а by zich. В этом была ошибка. Так, сейчас смотрим. Ага, вот. Een bom bij zich heeft. То есть вот обратите на это внимание. Если вы говорите третье лицо единственное число, там будет частичка zich. Давайте идем дальше.
Snap je dat ze dan donderdag een bom bij zich heeft? Ну вот он повторяет, да. Ну ты что, понял? Snap je? Понимаешь? Врубаешься. Dat ze dan donderdag een bom bij zich heeft. Еще раз выделил, что если что-то при себе, и ты говоришь про третье лицо единственное число, должно быть bei sich hebben. При себе иметь. Ja, een aanslag. Dat is echt kei-erg. Een aanslag. Dat is echt kei-erg. Dat is echt kei-erg. Ну, тут очень забавный момент. Одну секунду, я сейчас его немножко перемотаю, чтобы вам текст было видно для перевода. Да. Почему смешно? Потому что, во-первых, они говорят с брабанским акцентом. Брабанский акцент, он мягче намного. Лимбург совсем мягкий, Фландера, Бельгия, да, фландрийцы, они совсем с мягким акцентом. Очень часто, кто говорит хорошо по-голландски, русских путают с фландрийцами по произношению. И вот брабанцы тоже говорят со специфическим брабанским акцентом, и у них, вот, например, хей, да, у них очень мягкий хей, получается, хей. Да, ты echt. То есть часть согласных смягчается. Ну, для северного голландского уха или среднего голландского уха это кажется очень смешным, да, их все время по этому поводу троллят. Кроме того, в Брабанте очень часто употребляют, в Роттердаме и в Брабанте очень часто употребляют слово «кай». Мы сейчас на него посмотрим. Давайте сначала переведем это предложение. Ja, een aanslag, да, теракт, dat is echt kei-erg. Он имеет в виду, да, это прям хреново. Опять повторяет, een aanslag, террористический акт, dat is echt kei-erg. Dat is echt kei-erg. Так вот, слово «кай», почему здесь ошибка? Слово и «кай», и слово «эрг», ну, в принципе, и «эх» тоже, все обозначают «очень», да. И их комбинируют, вот «кай» — это синоним «супер». Superleuk, а вы можете сказать kei-leuk. В Брабанте все говорят «кай». В остальной части Голландии все говорят «супер». Да. Super slecht, kei slecht. Superleuk, kei-leuk. И оно обозначает как приставочка «очень». «Erg» тоже «очень». «Echt» на самом деле, ну, в принципе, тоже «очень». И получается, что 3 раза он сказал, они говорят «очень, очень, очень». Почему это ошибка и почему это не всегда является ошибкой? Потому что другое значение слова «erg», он может быть другой частью речи, может быть становиться вместо наречия «очень» становиться прилагательным, который обозначает «ужасный». И вот здесь оно непонятно, какой частью речи является. В контексте это у нас «очень», хотя может быть и «ужасный». Да? И поэтому «kei-erg» часто переводится не как «очень-очень», а «очень ужасно». Но, скажем так, слово «erg» по-голландски в значении прилагательно «ужасный» обычно употребляется отдельно. И говорят «heel erg». Если уж хочешь ты усилить ужасный, вот этот «erg», тогда тебе надо сказать «очень», и тогда это будет «heel erg». Вот. А другое устоявшееся выражение – это «keihard». Это «keihard» – это тоже либо очень тяжелый или очень сильный. То есть или heel erg должно быть, или keihard. А kei-erg – это получается масло масляное. Очень-очень. Вот у нас сегодня был такой разбор. Не длинный, но я думаю, что он будет вам полезный. По крайней мере, вы увидите, какая норма языка в голландском и какая не норма языка. И что да, у них есть куча тоже ошибок языковых, как и у нас, и как у всех. И они тоже эти ошибки троллят и выявляют. Напишите мне, что вам будет еще интересно посмотреть, сделать какой разбор. Вы просили песни, я могу разобрать вам песни. Мне главное, дайте, какую вы хотите песню, чтобы я разобрала. До следующих встреч. Пока-пока.